Вот нашлась такая пропажа. Ну-ка сними ее, покажи поближе. Вот кусок шлицов от вала привода насосов. Видимо, не попадали при сборке коробки. Думали, откуда, где они, куда они могли деться. Они оказались в заборнике, в маслозаборнике. Не дай бог эта вещь попала бы в насос, насос бы пришлось бы менять.